В связи со сложившейся экономической ситуацией в стране последние два года государством предпринят ряд мер, направленных на комплексное решение социально-трудовых проблем, вопросов занятости, государственного пенсионного обеспечения и социальной помощи. С целью повышения уровня и качества жизни населения в прошлом году неоднократно пересматривался уровень заработной платы в сторону ее увеличения. В результате принятых мер среднемесячная заработная плата в июле 2012 года составила 3 миллиона 900 тысяч рублей и выросла по сравнению с аналогичным периодом прошлого года более чем в два раза. Это наиболее высокий показатель по Гомельской области. Предпринят ряд мер по социальной поддержке социально уязвимых категорий населения. С января 2011 года размер трудовых пенсий пересматривался шесть раз, в результате чего их размер увеличился почти в три раза. По состоянию на 1 сентября средний размер трудовых пенсий по району составил 1 680 тысяч рублей. Это не последнее увеличение пенсии в текущем году. В ноябре месяце также предусмотрен очередной пересмотр в сторону увеличения. В текущем году президентом Республики Беларусь подписан указ о повышении пенсии, согласно которого более 6 тысячам неработающих получателям пенсии, достигшим возраста 75 лет, Производится ежемесячная доплата к основному размеру пенсии. С 1 апреля текущего года вступил в силу новый указ президента о государственной адресной социальной помощи, в соответствии с которым расширенный перечень видов оказываемой помощи, круг и категории лиц, в результате чего только в текущем году адресной помощью воспользовались более 2000 человек. Сумма оказанной помощи составила более... 4 миллиардов рублей. В текущем году впервые во исполнение программы демографической безопасности страны на ближайшие пять лет оказывалась помощь семьям, воспитывающих троих и более детей школьного возраста. Такую помощь к 1 сентября получили более 170 семей. В центре внимания районных властей находятся ветераны Великой Отечественной войны и лица, пострадавшие от последствий войн. Значительный вклад в решение проблем вышеуказанной категории граждан носят предприятия Мозорщины. Особое внимание уделялось стабилизации ситуации на рынке труда Мозорского района. Только за прошедшие два года с помощью Центра занятости трудоустроено более 5000 человек. Выделено бюджетное суда на создание 81 рабочего места мебельному комбинату «Мозер Мебель». Сумма этой помощи составила более миллиарда 350 миллионов рублей. Более 750 человек прошли обучение, подготовку и переподготовку за счет средств Фонда социальной защиты. В результате предпринятых мер уровень регистрированной безработицы по Мозорскому району составил 0,7% от экономически активного населения. На сегодняшний день количество заявленных предприятиями вакансий превышает количество зарегистрированных безработных. Работа, проводимая Управлением по труду, занятости и социальной защите Мозырского райисполкома, направлена на создание системы социальной защиты интересов человека, ее последовательной реализации и дальнейшего совершенствования.